А у меня в Польше два года назад украли задний номер на машине. То есть, как пришел утром за машиной, в Гданьске это было, что заднего номера нету. Ну, спасибо Рубикон Экспрессу и Андрею. Ну, я позвонил сразу же, там, утром позвонил, 9 утра. За два часа изготовили номер. Ну, я попросил сразу два, на всякий случай. Значит, и уже в обед там автобус из Киева на Гданьск выезжал. И получается, утром у меня украли, а на следующий день я уже в обед получил номера. Слава Богу, что у нас это все просто и быстро. Что накинул номера и поехал там. Ну, написал я заявление в полицию, понятно, мне потом дали бумагу о том, что они в отказе возбуждения уголовного дела, потому что регистрационные таблички эти, как они их называют, меньше 50 злотых стоят. Но я должен был это сделать, потому что там, ну, мало ли что, кто с этими номерами мог сделать. Но вот теперь же в базе э, светится, что номера крадены, И каждый раз, когда то в Польшу заезжаю, то там в Германии на автобане, постоянно у меня полиция тормозит и начинает то номер проверять, то допрашивать, там, то немцы спрашивали, а у вас там ничего в Германии, о, больше не происходит. Ну, короче, хоть бери до номера пускай. А в Болгарии, так вообще, там, когда я в Болгарию заезжал, голову морочили, Сейчас расскажу в следующем видео, как это было.